Блин, Джима такая милая. Хочу себе такую девушку, как она. Это возможно. Правда? Делай, что я говорю, и сам увидишь. Получается, нужно просто произнести? Я хочу маленькую девочку-мышку с черной шерстью, короткой стрижкой, красными глазами и в милой одежде. А? Божечки, она такая милая! Стоп! Она сказала, нужно быть на все 100 уверенным. Я хочу, чтобы у нее была большая грудь, большие бедра, очки и длинный хвост. Просто невероятно, в это сложно поверить! Я могу сделать ее еще лучше! Я хочу, чтобы она была более сексуальной, более высокой, более раздетой! Сейчас нормально, Дженко! Теперь я тебе нравлюсь! Хочешь еще чего-то? Я могу добавить все, что захочешь! Все твои самые заветные желания! Я этого не хотел! Я просто хотел хорошо провести день с Джимой! Блин, вот это кошмар. Лилиан? А когда это я уснул? Джанго, ты в порядке? Я услышала твой крик и разволновалась. Да, пустяк. Я просто пытался тебя подбодрить. Ой, я не о том подумала. Может, сходим за мороженым? Я уже закончила с игрой. Конечно, я знаю хорошее место. Я стараюсь играть лучше. Обещаю, в следующий раз выиграю. Непременно. Всегда рад смотреть, как ты играешь.